Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Яхны. Начинаем! Данная платформа находится на Одесской железной дороге, в Черкасской области, недалеко от Киевской, между станциями Мироновка и Михайловка. Платформа имеет типичную комплектацию для остановочных платформ Черкасской области две платформы, которые смещены и рассчитаны на три вагона, шесть фонарей по три по каждую сторону, несколько старых пророгнивших лавочек и по одну сторону, немного в стороне от платформы, красный навес, а еще туалет. Вот мы дошли до конца платформы. Отсюда открывается весьма красивый вид. А это один из фонарей на этой платформе. Недалеко от остановочной платформы имеется небольшое село. А это надпись Яхны, за которой имеется тот самый красный навес. Несмотря на, казалось бы, не совсем грамотную комплектацию и внешний вид, то, что как минимум там нету стен, он вполне справляется со своей работой. Давайте спустимся к нему, посидим там и посмотрим, насколько же там комфортно. И таки да, в жару плюс 30 градусов здесь весьма хорошо. Так, это под этим навесом. А вот какой вид открывается отсюда. Такова она остановочная платформа Яхны. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Смотрите другие мои видео. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.